Ладно, там еще. Ну давай, давай еще набивай туда. Надо кипятить. Варежками своими не надо, только грязными. Грязь не кладите туда. Спить будем эту воду. Все, папа, только то. И закрывай шаг. Закрывай. Да закрывай, закрывай, все там растает с вами. Все. Опа, тут стрелял. Вода. Да, будет вода. Обязательно. Нам надо, чтобы там была вода. В этом порядке. Вот так вот. О. Она и так чистая. Ой, ладно, все. Пробуем делать воду из снега. Вот Из снега делать пробуем. тему. Да, мы молодцы. В огонь ничего не надо бросать. Надо развести его посильнее, пожарче. Кто-то там стрелял, охотники, что ли? Кто-то стрелял, кто-то стрелял. Что, тропинку сделали? Вопрос, как мы будем. Пытка. Пытка не пытка называется. Да, не костер есть. Хорошо, что есть костер. Стреляют. Охотники, что ли? Что так много стреляют? Непонятно. Военные, здоровенные. Ладно, костер есть, сейчас чай будет горячий. Ну и жрать сделаем. Не пропадем. Порядок надо навести, конечно. Стол поставить непонятно куда. Еще на стол положить надо. Ладно, будем дальше ковыряться. Продолжение следует. To be continued.